Давайте откроем наши Библии, пожалуйста. Псалом 104. Псалом 104. Я считаю с 17 стиха по 22 стиха. Сколько из вас, я знаю, что все вы знаете, что вы призваны, так? Но сколько из вас действительно, не только что вы знаете, что вы призваны по проповедям, или так, потому что я говорю это. Сколько из вас знают, что они призваны, не только потому что я это говорю, но сколько из вас знают, что они призваны, потому что Бог сам проговорил им, что вы призваны на служение. То конкретно, знает, что Бог ему проговорил, что он должен быть служителем. Именно Бог проговорил вам, что вы должны служить Богу. Именно быть служителем полностью. Встаньте, пожалуйста. То есть у вас есть конкретное ведение от Бога. Либо Бог показал вам сон, либо слово, либо проговорил вашему сердцу, что вы имеете призвание от Бога. Вы служителем, конкретное. То есть, если кто-то спросит у тебя сейчас, какое у тебя свидетельство, какое у тебя призвание, ты можешь им рассказать точно, конкретно. То есть, вы все это знаете, да? Те, которые стали. Что Бог просто призвал вас. И нету колебаний в этом. Слава Богу. Представьте, это слово будет для вас сегодня. Псалом 104. Я считаю 17 стиха по 22 стихи. 104, 17 по 22 стихи. Послал перед ними человека. В рабе продан был Иосиф. Стеснили оковами ноги его, железо вошла душа его. Железо вошла душа его. Доколе исполнило слово его. Слово Господне испытало его. Послал царь и разрешил его. Владетель народов и освободил его. Поставил его господином над домом своим и правителем над всем владением своим. На этой неделе я проповедую пастырям, а также тем, которые знают, что они призваны Богом. Если ты знаешь, что Бог тебя призывает проповедовать слово или быть служителем Божьим, дорогой мой, есть слово для тебя сегодня. Библия говорит, человек, который призван, он должен пройти через определенные этапы. И сегодня мы будем рассматривать с вами историю Иосифа. Кто из вас знает историю Иосифа? Вы когда-нибудь слышали? Вы знаете, что он был человеком призванным? Иосиф был призванным. Иосиф был призванным еще когда он был отроком. Когда ему было 17 лет, его отец сначала заметил в нем Божья благодать, Божье благословение, и отец начал относиться к нему по-другому. Отец даже отличал это помазание от жизни других детей своих. И он даже не понимал, может быть. Возможно, этот отец даже не понимал, почему именно Иосиф стал его любимцем. Это потому что благодать Божья была на нем. Помазание Божье было на нем. Поэтому он просто не мог относиться к Иосифу как прочим. Аминь. Благодать Божья была на нем, и когда ему исполнилось 17 лет, Библия говорит нам, Бог явился ему и дал ему конкретное ведение, которое должно его ввести в жизнь. Бог предсказал ему те события, которые должны были исполниться в его жизни. Но, дорогие мои, Иосиф получил ведение о том, кем он должен стать. Иосиф получил призвание от Бога о том, кем он будет. То есть Бог показал ему, что я призываю тебя быть таким-то человеком. Однако это не случилось в один день. Что-то произошло. Иосиф прошел через чего-то. Об этом мы будем проповедовать с вами сегодня. Сегодня у меня слово к вам. Это слово такое. Я проповедую на теме «Испытан ли ты словом?» Иосиф должен был
dit испытанным словом. Испытан ли ты словом? Если ты напиши себе это. Испытан ли я словом? Я вам объясню, что это значит, или к чему я склонюсь. Но сначала давайте посмотрим жизнь Иосифа. Псалом 37, вернее, Бытие 37. Бытие 37. Давайте будем читать с 4 по 8 стихи. 4 по 8 стихи. И увидели братья его, что отец их любил его более всех братьев. Вы уже поняли, почему отец его любил более всех братьев, я уже вам сказал. И братья его увидели, что отец его более его любит, чем все братьев его, и возненавидели его. Вы слышите? И возненавидели его. И не могли говорить с ним. Дружелюбно. И видел Иосиф сон. Первая причина, почему его ненавидели, потому что его любили больше всех братьев. Вторая причина, почему его возненавидели, посмотрите дальше с 5 стиха. И видел Иосиф сон, и рассказал братьям своим, и они возненавидели его еще более. Дважды возненавидели его. Во-первых, отец любил его больше всех. Во-вторых, он видел сон, и его больше ненавидели. Что за сон, который он видел? 6 стих. Он сказал им, выслушайте сон, который я видел. Вот, мы вяжем снопы посреди поля. И вот, мой сноп стал, и стал прямо. А вот ваши снопы стали кругом, и поклонились моему снопу. Что-нибудь понятно? Это такой провокационный сон, правда? Но этим всем понятно, что Бог хочет сказать этим. Бог этим говорит очень ясно, без заколебаний. Бог говорит этим, что действительно Иосиф станет великим человеком. Аминь. То есть, его братья все преклонятся однажды перед ним. Вернее, его братья будут служить ему. И Бог дал ему еще один сон, который он видел не только 11 снопей теперь, но 13. Он видел его родители тоже преклоняются перед ним. Это было слово, которое Бог дал ему с младенца, когда ему еще был отрок. Братья и сестры, может быть, у тебя тоже есть какое-то слово. Но посмотри на твое слово, которое у тебя есть от Бога. Запомни, может быть, ты станешь евангелистом, может быть, миллионером, может быть, ты просто станешь кем-то важного в жизни. Посмотри, вспомни, это видение, или это призвание, или это слово, которое у тебя было. Но когда это слово пришло к Иосифу, он загорелся, он возрадовался, он даже сразу побежал к своим братьям. Он даже не задумался, что они могли быть недовольны с ним. Он даже не задумывался о том, что они его возненавидели из-за этого. Он возрадовался. Он думал, вот сейчас видение пришло Божье. Вот сейчас Слово Божье пришло, я стану большим человеком и начинает возгласить это и радоваться и танцевать. Так он не знал, что если Бог тебе дает видение, тогда, или слово, если Бог тебе дает слово, тогда это слово должно быть испытано в твоей жизни. Или вернее, можно по-другому это сказать, ты должен быть испытан этим словом. Сложная такая формулировка, но я не знаю, как лучше сказать, но мы дойдем до этого, до сути. Давайте посмотрим еще раз. Давайте вернемся в Псалом 104, 19 стих. 104, 19 стих. Вы видели? 104, 19. Давайте будем читать еще раз. Доколе исполнилось слово его, слово Господне испытало его. Я еще раз прочту. Доколе или доколе, как лучше говорить. Доколе
исполнилось Слово Его, Слово кого? Слово Господа, доколе исполнилось Слово Господа в жизни Иосифа. Или доколе исполнилось Слово Господа в жизни Сергея. Или в жизни Наташи, в твоей жизни, это слово должно прежде всего пройти через живота. Написано. Слово Господне испытало его. Испытан ли ты слово? Если у тебя есть какое-то видение от Бога, слушайте меня внимательно. Библия говорит, Иосиф получил видение от Бога, и это слово, это видение не исполнилось. Он получил слово, что он станет царем, вместо чтобы он стал царем, он стал рабом. Слово не исполнилось сразу. Наоборот, хуже случилось. Алло? Это по причине, по простой причине. Потому что, если действительно это слово от Господа, это слово должно сначала тебе испытать. Psalm 105, verse 19. Это слово сначала должен тебя испытать. А то не исполнится никогда. Алло? У кого есть видение от Бога? Никто больше. У кого есть призвание от Бога? У кого есть слово от Бога? У кого есть призвание? У кого есть конкретное, четкое, что-то, ты знаешь, что ты призван Богом. Слушайте меня сюда. Твое видение должно испытать тебя. Не твое видение должно быть само, не видение само собой испытывает. Нет. Это видение должно испытывать тебя на прочность. Если ты получил это слово, тем больше слова, которое ты получаешь от Бога, тем больше испытаний ты пройдешь. Чтобы знать, достоин ли ты этому слову или нет. Если Бог тебе сказал, будет пробуждение в твоей церкви, если Бог говорит, что в твоем городе поднимется большая церковь, и я подниму эту церковь через тебя, соответственно, количество или масштаба этой церкви будет испытание тебе. Не выгони дьявола, не запрети бесов. Это Бог испытывает тебя. И написано, доколе исполнилось слово Господне, до того, как любое слово Божье могло исполниться, сначала это слово должно сначала тебя исполнить. Вернее, тебя испытать. Достоин ли ты вынести это слово в исполнение? Достоин ли ты быть той сосудой, через который Бог совершит такое огромное дело? Достоин ли ты быть такой? И это слово возьмет тебя и проведет тебя через всякую ужас в жизни. Но когда ты это видишь до конца, тогда Слово Божье приходит в исполнение. О, Господь, я не знаю, как это донести до вас. Короче, давайте будем смотреть. Вы сейчас поймете. Я сказал, если это слово пришло, это слово должно сначала вас испытывать. Давайте посмотрим, как это случилось в жизни Иосифа. Так, вы уже видели, где он видел видение, так? Где Бог показал ему видение. Четкое видение. И это видение, между прочим, от Бога, натурально. Так? От Бога шла это видение, сильнейшее видение, без колебаний, Четко, все ясно. Смотри сюда. С момента твоего получения призвания, или видения, или слова от Господа, ты начинаешь подвергаться испытанию. И не дьявол испытывает тебя, а слово, которое ты получил. Потому что многие получили это слово, но не показали себе достойными на прочность. Или как это говорится? На прочность не видишь. Поэтому Бог не хочет, чтобы ты разочаровал его. Бог не хочет, чтобы ты позорил его царство потом. Бог не хочет, чтобы ты разрушил царство Божье вместо, чтобы назидать его.
Поэтому не обадимо испытаний, чтобы процесса испытаний Бог сделал тебе таким, как Он хочет тебя видеть. Потому что ты получил слово Господа, ты был одним. Ты думал, что такой, как ты есть, когда ты получил это слово. Именно такой ты исполнишь это слово. Не, каким ты был, пока ты получил слово? Вообще ты никакой. Вообще ты кусок плоти. Куски плоти. Ты не достоин вообще что-то святое нести еще. А ты думаешь, что я уже готов, я сейчас рванусь. Ты никуда не рванешь. Куда? Да, Бог, конечно, тебе отдал слово, но столько еще нужно изменить тебе. Ты даже сам не знаешь, конечно. Но Бог-то знает, что нужно тебе еще обломывать, ломать, переломать, объединить, поставить. Бог это понимает. Что да, ты уже получил слово конкретно, ясно. Но ему надо еще тебя подготовить. Не только вот, какие-то знания. Знаете, он говорит, что подготовить, но я пойду в библейскую школу, я наберу знания. Знание, это войдет сюда в голову. А подготовка, это то, что меняет твою голову, твое сердце, твой характер и превращает тебя в другого человека, иного качества. Now, именно тогда, когда слово это изменит, переломит тебя, то, что тебе нравится делать, очистит тебя полностью от этого, все жиры выпадут. И останется именно оригинал, именно настоящий такой. Вот тогда Бог начинает тебе говорить, а раньше теперь начинай. Топ имеет звать действительно слово от Бога. Начни благодарить Бога за всякое испытание, которое Бог допускает в твоей жизни. Потому что написано, если без моего разрешения ни один волос в твоей голове не упадет на землю. Без его разрешения ни один волос вообще не упадет. Ты думаешь, что ты принимаешь душ каждый день, все волоса падают. Если бы он не разрешил, они бы не пали. Тем более позволить, чтобы какая-то катастрофа случилась с тобой. Он не позволит никогда, он никогда не позволит, чтобы тебе стало больно без его разрешения. Поэтому всякое испытание, всякие боли, всякие неприятности, которые Бог допускает в твоей жизни, это с его ведома. Он знает, что это тебе нужно. Не для того, чтобы тебя убить, не для того, чтобы тебя погубить, не для того, чтобы уничтожить тебя. А нет, это для того, чтобы назидать тебе, чтобы формулировать тебе, чтобы создать тебе качественного человека. Божье испытание не для твоего уничтожения. Божье испытание не для твоего разрушения. Божье испытание, чтобы создать тебе человека. Божье человека, чтобы Божье намерение, чтобы формулировать в тебе Божьего мужа, достойного его звания. Не тот, который позорит его, не тот, который разрушит его имя, но тот, который принесет славу, не позор Богу, а славу. Если он не разрешит, чтобы один волос упал, даже он, когда все беды, все неприятности происходят, Бог как раз он в контроле. Он в полном контроле. И вы, женщины, и мужчины тоже, перестаньте плакать и рыдать. Как только что какие-то испытания, запретишь дьявола один раз, запретишь его второй, третий раз запрещаешь дьявола, он не уходит. Начни благодарить Господа. Аллилуйя! Когда ты уже запрещаешь его один раз, Библия говорит, что противостаньте, он убежит, он не убегает. Значит, чувств дьявола уже не пришел. Поэтому Иосиф получил слово сильнейшее. Как только же он получил, события начали разворачиваться. Бытие, давайте откроем. 37 глава. Алло? Откройте. Бытие 37, 26 стих. 37 глава, 26 стих.
Или что я сказал? Правильно? 24 глава, 24 стих. 37 глава, 24 стих. 23-го, давайте. 23 стиха. Когда Иосиф пришел к братьям своим, слышите, это было после сна, как раз. После этого прекраснейшего видения. Вы представляете себе, в каком настроении находился Иосиф? На подъеме, полнейшем. Полностью он был на подъеме, серьезно. Если бы это было, вы что? У меня будущее уже все нарисовано. За что переживать-то? Будущее уже нарисовано, не за что переживать так? Подожди. Ты смотри сейчас. 23 стих. Когда Иосиф пришел к братьям своим, они сняли с Иосифа одежду его. Это во-первых. Одежду разноцветную, которая была на нем. Алло? Что такое одежда разноцветная? Дело в том, слушайте, что я вам сказал с самого начала, что когда папа его увидел в нем, это особая благодать. Он не знал, как реагировать. Вместо, чтобы, наоборот, даже поднимать других братьев, родители, слушайте, когда вы видите особая рука Божия на одного из вашего ребенка, не возвеличивайте его, наоборот, возвеличивайте того, на котором нету благодати столько сильной. Но вместо, чтобы его, он начал больше поддерживать слабых, он видел этого, на котором благодати, он, наоборот, поднимал его. И это вызвало ненависть. Знаете, как он поднимал его? Я вам скажу. Он ему купил, он остальные купил нормальные одежды. А Иосиф он купил разноцветную одежду. Вообще, он уже вообще без этой одежды уже вообще звездой. Звезда, да. Без одежды. Он уже, на нем была благодать и выбор Божий. И тут, и плюс одежду разноцветную. Притом, не только одно черно-белое, а разноцветную одежду. Чтобы цветной. Куда бы он не пошел, чтобы сразу видно. Это было, слушайте, это было знак любви отца для Иосифа. Тем, что он наслаждался с детства. Это, почтительность матери. Почтительность отца. Есть такие отношения, когда к тебе всегда относятся в школе. Куда бы ты ни пошел, к тебе относятся. Знаете, такая есть, почет такой. Вы всегда встречаете, знаете, есть некоторые из нас, которые всю жизнь жили под какими-то почетами, какими-то достоинствами своими, личными, какими-то гордынями, видите. Вот. Именно это разнообразное. Тем, что вообще он гордился этим всю жизнь. Это никто еще не отнял у него. Даже родители не могли отнять, потому что они даже ему это купили. Все поддерживали у него. Все сказали, что вот это у тебя идет. Это на тебя идет. Вот это просто тебя делает плюс. Ты такой красивый. Ты такой просто больше всего. У тебя все так получается. И тут, после того, как он получил видение от Бога, все то, что у него раньше получалось, все то, что уже привычная вещь достоинства, все то, что уже была привычная почета, все то, что он всегда владел, то, что он всегда имел, то, что ему всегда делал честь, тем, чем он постоянно гордился, то, что если он думает, если я потерю все, я это никогда не потерю. Вот это моя одежда. Никто не снимет его с меня. Вот. Именно это он потерял в первую очередь. Сняли с него разноцветную одежду. Вообще голым стал. Вообще уже Слушай, когда Бог тебя зовет, на то, что ты постоянно рассчитываешься. Есть некоторые, есть все нас, есть что-то, на которое мы постоянно рассчитываемся. То это уже мое. Алло, если Бог тебя призвал, Бог настоящему по тебе призвал, и ты всегда бы такой на мужа упирался всю жизнь. Муж мой, это мое, это самое. Или ребенок мой, это мое, это самое, это моя звезда утренняя. Это мое то, это мое то. Во-первых, дьявол это отберет у тебя. Остался без мужа.
Plaši. Ne plaši, dragoj. Ne šivo, ne sluši se s taboj, da jadim volos ne upadio, bez šivo razrešene. On razrešil, благодари Бога. Поэтому не надо было вообще уповаться на кого-то. Или на рассветную одежду, тогда бы ты обошелся без него. Но есть место гордыни, есть что-то, которое мы думаем, что это у меня есть, это мое качество, это никто не отменит от меня. Именно это в первую очередь снимается. То, на чего все обращали внимание раньше, все перестают обращать внимание вообще. То раньше все делали тебе комплимент, ты такая красивая, ты вообще такой, вообще у тебя большое будущее, ты вообще у тебя... Когда это призвание приходит, вообще никто уже не делает тебе комплимент. Все перестают делать тебе вообще комплимент. Вообще как будто вообще тебя не замечает. Как будто вообще мужчин уже, ты стал для мужчин уже монумент, это самое, статую какую-то, памятник какой-то. То есть вообще уже не замечают. То раньше все замечали, когда я была в миру, то все делали комплименты, все подали руки и так далее, все так ухаживали. А сейчас я вроде бы пришел к Богу, вроде бы наоборот, все должны быть, а именно что, ноль. Потому что ты раньше полагался на эту красоту. И эта красота всегда делала тебя честь. Именно это сейчас необходимо, чтобы ты лишился. А если ты начнешь плакать, ты вообще уже, значит, видение забудь вообще об этом. Ты не достоин нести это видение Божье. Если ты знаешь, что ты призван Богом, какие бы ни случилось, даже если люди, соседи, друзья, родственники называют это катастрофой. С тобой случилась такая беда, такой катастрофы. Пускай они называют это катастрофой. Ты должен лучше знать, что я призван Богом. Я призван по Его изволению. И я знаю, что если Бог это допустил, то все к лучшему. Все к лучшему. Все к лучшему. Все к лучшему. Если Бог это допустил. Может быть, у тебя что-то другое такое. Вы понимаете меня? У каждого есть свое, что есть натурально. Разноцветная одежда. У каждого есть своя разноцветная одежда. Готовься лишиться этим. Так что, чтобы это случается, чтобы человек никогда не полагался на человеческую плоть. Это необходимо, чтобы ты не полагался на человеческую плоть. Вы слушаете меня? Вы помните себя. Вы можете даже некоторые, вы можете привести какие-то примеры. Что когда я именно принял призвание Божие, именно это случилось. Давайте дальше будем читать. Какой стих я читал? 23, 24 стих. И взяли его, это еще начало беды. Это не все. Как это так? С кем это все происходит? Отвечайте, с кем? С Иосифом, который имеет призвание. Помазанник. Именно его, посмотри, Иуда там, его одежду никто не снимает. Наталья там, его, это самое, беда такое с ним не случается. Муж от него не уходит. Или, жена от нее не отказывается. Или она там, она вообще не верующая, муж не запил. Или того не случается, дети не уходят из дома. А почему со мной это именно случилось? Я же пришел к Богу, я же помазан, я же призван Богом. Но я же пришел к Богу, в конце концов. Но почему? Вроде бы, наоборот должно быть. Перестань роптать. Вообще, перестань роптать. Если ты уже призван, хорошо, отдай себе полностью ему, хорошо? Пускай он разберется. Пускай он уже разберется. Если ты уже согласен с тем, что ты призван, то последний смеется, то лучше смеется всегда. Хорошо? Так что пойми это. И дай Богу благодарение за то, что он мудрее тебя. Короче, это было начало беды его. Это начало. Так, 24. И взяли его и бросили его в ров. И ров же тот был пуст. Воды в нем не было. Повезло, слава Богу. А утонул бы. Но а то человек ходил
на горе. Вы знаете, обычно после того, как вы получаете видение какое-то, или от Бога, только что пришли к Богу, и сразу одно пророчество пошло, и второе пошло, и третье пошло пророчество. О, как Бог меня любит. Все только обо мне говорят такие комплименты. Это ты ходишь вот так на горе, вот так. No. Человек только что ходит на горе, и вдруг Попов нашел себе в рове, или как? Во рву оказался. Во рву оказался. Только что ходил здесь, о, Бог меня так любит. Одно пророчество пошло там. О, другие американцы приехали и сказали, что я буду такой. И вдруг на следующий же день, или через месяц, уже вообще никакой, уже еле-еле видишь. Останусь ли я живым, или вообще я уже все. Уже обведение уже не думает, вообще уже вся надежда вообще на существование уже прошла. Уже, Господи, дай только жизнь, чтобы живым остался. Такое было с вами. Когда вы уже не знаете, не то, что какой-то высокая высота какие-то, или какие-то огромные призвания, а вы уже вообще лишь бы остаться живым, уже молитесь, правда? Я помню это в своей собственной жизни. Практика была. Короче, тот оказался во рву. И что случилось? Да. Хорошо, 28 стих, чтобы быстро. И когда проходили купцы Мадианские, вытащили Иосифа из рва и продали Иосифа из Малетиана за 20 серебряников. А они отвели Иосифа в Египет. Все. Вообще, все человек пропал. Значит, уже окончательно. О том, что я стану королем, однажды уже все пропало. О том, что я стану каким-то великим, но где я стану-то? Когда я вообще уже свою страну потерял, посмотри. Когда Бог мне сказал, что я стану кем-то, а я вообще я даже не имел возможности у себя на родине что-то творить. Вообще, я потерял страну. Вообще, стал рабом. Продали его за 20 серебряников. 20 гривен человека продали. А между прочим, именно ему Бог показал сон. А где же Бог тогда? Где Бог? Где он? Когда я был без Бога, у меня все получилось, понимаешь? Вообще, в конце концов, никто меня не продавал. А тут я вижу себе, я стал товаром. Превратился. Значит, это, наверное, моя фантазия какая-то. Это не Бог, это точно, это не Бог говорит. Как это Бог говорит? Что Бог не знает, что он делает, или что ли? Но это не Бог говорит, это просто моя фантазия. Это не Бог мне говорит, это не вообще не сон, это какая-то придумок или какая-то выдумки какие-то. Как будто все шансы пропадают вообще. Это как я, когда я попал в Советский Союз, все, жизнь похоронена, все полностью. Но даже если когда-нибудь стану кем-то, неужели в Советском Союзе, коммунизм, пропаганда, религиозная пропаганда, сразу за решеткой, как это я стану кем-то, когда вообще, в тюрьму пошлют, а ты говоришь, станешь кем-то, как это ты станешь? Понятно, что если я бы остался дома, но там же свобода, все проповедники, я пойду в школу, я учусь, я стану, каким Бог сказал. Я вижу это, что именно таким образом это должно произойти. Я должен здесь остаться, я должен пойти в какую-то сильную церковь, подружиться с каким-то великим проповедником, пойти в библейскую какую-то школу. А тут вообще пропал какую страну, если бы в Америку это было бы хорошо, у меня бы какой-то шанс там. А вообще сюда... вообще, быть верующим вообще запрещено. Но как тогда ты станешь проповедником? В темпле пастором, где? Пути Божьи, не твои пути.
Katastrofa, te dumaj to katastrofa slušilos, a Bog dumaj to šťastie slušilos. Mnogi iz vas, vaši sljozi все зря. Зря слезы. Зря, вы просто тратили лишней воды с организма. То, что должна была питать ваше это самое, а вы просто выпустили зря. Ну, потому что многие вы просто зря плачут. За что? Не хочется это самое пройти это испытание. Тогда слово, которое Бог тебе даст, не сбудется. Потому что понадобно, чтобы человек был испытан словом, прежде чем слово это исполнится в его жизни. А слово только что тебя начинает испытать, а ты уже закончишься здесь самоубийством, ну и умери. Закончишься здесь самоубийством, ну умери, умери, чего ты еще говоришь об этом? Ну, легче это делать, чем говорить. Каким тогда ты станешь царем-то? Когда ты уже себе самоубийством закончишь. В общем. А Бог ему вообще, только тренировку Бог ему дает, чтобы стать с кем-то, а он уже покончит самоубийством. Понимаете? Чемпионом Бог уже его поставит. А на тренировке он говорит, я умру, лучше умереть. Даже не хочет дожди до соревнования. Сразу на тренировке площадке там может покончить собой. Но надо же потерпеть, закончить тренировку. Потом как-то добираться до этих соревнований. Потом посмотреть, что Бог сделает, в конце концов. Потому что если ты не будешь тренирован, вообще как-то ты пошлешь на соревнования. Вообще без никакой подготовки. Это же надо подумать о таком. Так что, то же самое ситуация с Богом, когда Он уже тебя употребляет, где Он уже тебя употребляет, Он создает такие ситуации, такие обстоятельства, когда твои нервы выдержат или не выдержат. Он уже видит. Не беги, не убежай от испытаний. Я помню, когда у нас эти приятели все начали, СБУ начал звонить, комитет по делам религии, милиция меня разыскивает. Одна сестра подошла ко мне и говорит, пастор, я говорю, да, чего ты вообще такой? Такое у тебя отношение, как будто это все шутка. Ты объявляешь это в церкви, ты улыбаешься, ты вообще смеешься везде, танцуешь, прыгаешь, какой-то маракас, игрушка носишь. Ну, вообще, это же серьезное дело. Иначе могут закрыть. Я говорю, я знаю. Если Бог даст, чтобы закрылись, значит, ему это надо. А вообще-то я знаю, что если Бог это все допускает, Он какой-то силу это допускает. Пускай Он меня учит дальше. Поэтому я буду танцевать и улыбаться и смеяться, и хахахтать даже. Когда Бог закончит свой урок, все нормализируется. И будет приобретение после того. Амин. То есть не убегай от твоих тренировки. Не убегай от испытания. Потому что именно то же самое слово, которое ты получил, должно тебя испытывать. Что значит именно то же самое слово должно тебя испытывать? Допустим, если слово сказала, что если было слово тебе, что ты станешь великим царем, значит, ты побудешь однажды во рву. Потому что царь это великий, это самые вершины, значит, однажды окажешься внизу. Ага. Чтобы именно Бог поднял тебя снизу туда, чтобы ты потом понял, что это не я поднял себя. Вот это Он меня поднял, именно из самого внизу. Поэтому, потому что Иосиф получил слово, что он станет великим царем, поэтому он оказался вниз. Не то, что ты сам должен себя копать вниз. Не себя, чтобы поставить вниз, а потом говоришь, что, слава Богу, я уже себя сначала свалил. Ну что толку? Ты дважды тогда упадешь. Хорошо? Дважды. Именно это слово тебя должно испытать.
Допустим, если Бог тебе даст слово, что ты станешь пастором, великим пастором, значит, будет время, когда ты будешь проповедовать пустым этим сидением. Да. Ты думаешь, что вот сейчас я приду тысячи, сотни. Сотни тысяч сразу. И ты придешь, будет одна пустой зал вообще. Вроде бы Бог сказал. Не вроде бы, а Он сказал на самом деле. Но ты должен оказаться где-то во рву. Может быть, ты не упал, как Моисей, или как этот, как Иосиф. Но, потому что именно твое слово должно тебе испытывать. Именно твое слово. Это было слово Иосифа, что он станет великим. Вот почему. Если, допустим, Бог тебе сказал, что ты будешь великим бизнесменом, значит, однажды, возможно, ты будешь испытывать, что такое банкротство вообще. Но это есть твое слово, относится к чему, вот к этому. Ты говоришь, хорошо, если я буду испытывать банкротство, сначала я сам разорву себя. Я сделал себя банкротом. Тогда ты дал себе на руки дьяволу, получается. Может быть, не таким образом Бог хочет тебе показать твою рва. Может, по-другому. Ты слышишь меня, а? То есть слово твое, именно какое у тебя слово, должно тебе испытывать. Ты не слышишь, а? Именно конкретное слово, которое ты получил. Посмотри, но прикинь себе, какое у тебя слово. Допустим, когда я был призван на служение, я вам скажу честно, я видел как минимум, первый день, я видел, а это было 11 лет тому назад, я видел минимум в этом, такой толпу 200 тысяч человек, как минимум. Это как, я не знаю, это была евангелизация, или это была церковь, но это была большая, это самое, просто толпа народа. 200 тысяч человек уже прошло 11 год. Не то, что 200 тысяч, это самое. Значит, 20 тысяч, вы сами понимаете. 200 тысяч. Вообще, в настоящее время, как будто это вообще никогда не будет. Если по мне судить. Если по мне, то вообще это не представляю себе, когда это будет когда-нибудь. Будет ли это когда-нибудь? Потому что был день, когда вообще только 3 года тому назад у нас, или 2 года у нас первая тысяча появилась. А до того вообще ни одного, 4 года. После этого, знаешь, что случилось? 4 последующие годы. Вообще ни один, мне не удалось ни одного человека привести в Бог. Ну, представляешь? Серьезно, ни одного. 4, не то что год, не то что 2, не то что месяц или 3. Бог мой свидетель, 4 года трудился вот с этим, потом и вообще ничего не получилось. Он бы молился, постился 2 раза в неделю. Как на это самое? Изъянку. Серьезно, 4 года, чтобы никто не показывал, это вообще. А Бог сказал, такую толпа. Я уже сказал Богу, Бог, лишь бы выжить. Просто лишь бы самому не лишь бы самому не оступиться вообще. Уже мне не надо, будешь показывать или не показывать, уже все, мне надо, я уже этого не жду. Просто, все. Меня выведи отсюда, поскорее, и все. Вот, наступит такую ситуацию. Я вообще никогда в жизни бы не подумал, что еще какая-то возможность появится, когда все это начнется. Но я говорю кому-то о Боге, а он говорит, представляете, в 86-м году, в 87-м, все думают, что я с ума сошел. Но больной, это, наверное, агенты ЦРУ. Поэтому никто не показывался за 4 года. Пока Бог не свалил это коммунизм, а я же не знал, что это вообще когда-то будет. Короче.
Interesne вещи, что начинают разворачиваться. Иосиф, именно, было испытано словом, которое он получил. А какое это слово, которое он получил? Станет большим человеком. Поэтому он оказался во рву. Именно твое слово тебя испытывает. Или испытает. Так, это еще не все. 39 главу, давайте откроем. Да. Человек, который должен быть царем, кем он стал? Рабом. Его продали в Египет. Так что, дорогой, если Бог тебе сказал быть пастором, сначала просто стань рабом какому-то пастору. Это тебе поможет быстро. Если Бог тебе скажет, что ты станешь миллионером, вообще, то, что у тебя есть, пока дай Богу, скажи, Господь, это не мои, это твои. Не полностью, но просто сделай завещание с Богом. Господь, это не мое, это твои. Тогда, когда Бог соберет, тебя будет легче жить. Ты уже не будешь слушать это. Ты слушаешь меня? Вот. Поэтому лучше просто закрушиться перед Богом и отдать Богу все вовремя. А то 39 глава, с 1 по 3 стихи. Иосиф же отведен был в Египет, так? И купил его из рук измалитян, приведший его туда. Египтянин Потифар, царедворец фараонов, начальник телохранителей. И был Господь с Иосифом. Он был успешен в делах. И жил в доме господина своего, египтянина. И увидел господин его, что Господь с ним, и что всему, что он делает, Господь в руках его дает успех. Слушайте меня сюда. Некоторые вещи, которые вы должны заметить здесь. Но Бог чудесным образом воспитывал Иосифа. Чудеснейшим образом воспитывал Иосифа. Каким образом? Дело в том, что очень многие, когда они проходят через испытание словом, они не выдерживают. И всякий начинает с ними происходить. То есть, то ли они падают от Бога, то ли они вообще разочаруют вообще в Боге, то ли они бросают все вообще, то ли вообще они отступают в мир. Всякое бывает, правда? Но тут удивительно, на удивление всем, тут вообще, может быть, действительно, я знаю, что точно Иосиф, наверное, уже забил о своем видении, вообще о своем, он думал уже это, наверное, только мечта. Но у него было на удивление правильное отношение, правильная реакция. Просто правильная реакция была. То есть он не огорчился на Бога, он не рассердился на него, но написано. Хотя он даже уже стал объектом купли-продажи, так? Товаром стал. Но то ли измаильтяне продают его, то ли египтяне продают его. Но в конце концов написано, даже после того, как он побивал во рву, после того, как его продали за 20 серебряников, после того, как он уже его сняли его, разноцветную одежду, он уже побивал, такой страшный кошмар. И написано во 2 стихе, тут 39 главе, 2 стихе, что и был Господь с Иосифом. Представляешь? Несмотря на все это оказывается, что и Господь был с ним, когда его бросили во рву. Это оказывается, что получается, что Бог был с ним, когда его одежду разноцветную сняли. Алло, смотри сюда. Если ты действительно уже пришел к Богу, покаялся, отдал свою жизнь ему на служение полностью, честно, то есть он уже просто стал своим Господом и Спасителем. Знай это четко, без сомнения, что все, через чего ты проходишь, и все,
Что будет с тобой твориться или происходить, это он будет все равно с тобой. Может быть, даже на сегодняшний день ты уже прошел через много ужасного. Может быть, ты уже прошел через много неприятностей, хотя ты уже верующий. Не получается все, закрыто. Но не получается, но уже молился, уже пустился, уже все сделал. А у того, вообще без проблем. Все получается. Только об одном я тебя прошу. Просто об одном я тебя прошу. Просто умоляю тебя, не ротай на него. Он не забил о тебе. Он не оставил тебя тем более. Он с тобой. Неприятно, да, неприятно. Болезненно, конечно, болезненно. Непонятно, да, конечно, непонятно. Но ты больше делаешь себе вред, и ты больше огорчаешь Бога твоим огорчением, твоими вопросами и запросами. Ты показываешь себя перед Богом, какой ты есть. Словно ты просто раздеваешь себя перед Богом, просто наготу. Этими всеми жалобами, волнениями, понимаете, переживаниями, роптаниями, ропотами. Ты просто себе вообще перекрываешь путь. Благодари. И Яков 1, 2, 3. Принимайте, братья мои, когда падаете в различные искушения с огромной радостью. Принимайте с великою радостью, братья мои, когда падаете. Почему Бог говорит, принимай с огромной радостью? Неужели Он не видит? Нет, дорогой, Он наоборот. Именно поэтому Он говорит, чтобы ты принял с радостью. Он не только видит, вот он злостный в тебе. Он поддерживает тебя. Ты его не видишь, но Он тебя видит. Неприятно, Он понимает. Ты чувствуешь, что Бог меня уже оставил, Он покинул. А Он злостный тебя. Он держит тебя за правую руку. Ты говоришь, все, я уже вообще закончу жизнь самоубийством сейчас. Я сорвусь и все. Почему бы не стать? Почему бы не верить? Вместо чтобы не верить. Почему бы не сказать, я буду верить его все равно? Почему бы не сказать, как Иов? Хотя он убивает меня, но я все равно буду надеяться. Хотя он не убивает никого, не он тебя убивает. Да, он позволяет, да, но он не оставляет. Позволяет, но не оставляет. Он допускает, да, но он не покидает. Имей правильное понимание. Умей рассуждать правильно. Имей видеть Божьими глазами. И я хочу, чтобы вы все приняли конкретное решение сегодня. Что Господь, как бы плохо не будет, не было, как бы плохо не стало, все равно ты не заслуживаешь моего ропота. Я не буду роптать, я буду прославлять. Написано, оказывается, что когда сняли его одежду, все, когда папа плакал дома, его мама, папа, родители плакали дома, все, какой депрессию попали, вообще траур, объявили траур. Но слушайте, оказывается, что в это время Бог был с ним. Оказывается, когда его бросали во рву, не то, что Бог оставил его на время, вообще Бог был с ним. Как это понятно? Когда его превратили в товара. Мы не всегда понимаем, братья мои, почему Бог в той или иной ситуации не вмешался в наши ситуации. Мы не всегда понимаем, и мы не всегда будем понимать. Потому что наши пути не его пути. Его пути намного совершеннее. И он мудрее, он все равно окажется прав.
Atom te se ravno budi благодарю zato što on je tada pustio. Ti se ravno budi žadovan što slava Bogu što это не стало моим путем, но твоим путем. Конечно, я не говорю, что все, теперь нужно только сложить руки и ждать, что будет. Не, это глупо просто. Делай свою лучшее. Когда ты делаешь все лучшее, которое ты можешь делать, скажи Богу, Господь, я сделал мое лучшее. Помните вчерашнюю проповедь? Когда они держали до конца, Бог явил, даровал победу. Когда он уже воевал, врагов увеличивался. И его руки уже устали, Бог сделал так, чтобы меч прилепился к его руке. И даровал ему победу. Сделай все то, что ты можешь делать. А потом оставь для Бога и на него. Написано 2 стих, 39 глава. И был Господь с Иосифом. Он был успешен в делах. И жил в доме господина своего египтянина. Представляете? Он еще имеет господина. И увидел господин его, что Господь с ним. Видите? В такой ситуации, вроде бы Иосиф не должен даже заметить, что Бог с ним. Даже когда другие говорят ему, господин и так далее, говорят ему, что Бог с тобой. Иосиф бы сказал, какой Бог со мной? Когда я должен быть царем, а я рабу. Ты говоришь, Бог со мной, ты вообще издеваешься. Алло, слушайте сюда. Какое бы испытание ни было у тебя в жизни, через какое бы испытание ты не прошло, ты не проходил, не может быть все плохо на 100%. Вроде бы ничего не может быть хуже, чем то, что человек уже оказался в это самое, в рабу, в рабство. Вроде бы хуже уже не может быть. И тут Бог говорит, что, даже его господин говорит ему, Господь с тобой. Как это он со мной вообще? Слушайте сюда. Алло, смотрите на меня. Ты смотришь на твои обстоятельства сейчас, и ты думаешь, что плохо. Ты смотришь на то, что происходит с тобой, в твоей семье, и ты думаешь, что вообще ужасно. Уже не может быть. Алло, там, посреди этого всего хаоса, есть какой-то прославленность, есть какой-то порядок. Среди всего этой пустыни есть какой-то оазис. Есть что-то в твоей жизни, любое время сутки, любое время развития, за что ты можешь благодарить Бога. Как бы плохо тебя не стало, как бы ужасно тебя не стало, есть что-то постоянно, за которое ты можешь благодарить Бога. Есть оно в твоей жизни. Есть оно там. Только открой твои глаза, чтобы видеть, что все равно Бог с тобой. Вместо, чтобы сосредоточиться на то, что плохо, то, что тебя толкнуло к ропоте, сосредоточься на то маленькое, которое хорошо. Вместо, чтобы говорить Богу и жаловаться Ему, какой у тебя плохой муж, благодари Бога за то, что у тебя вообще он есть. Есть некоторые вообще, у которых ничего нету. Ни мужа, ни детей, ни родственников, ни папа, ни мамы. Вместо, чтобы жаловаться на то, что у тебя нету ребенка, благодари Бога за то, что у тебя муж есть. Если у тебя нету мужа, у тебя нету ребенка, тогда благодари Господа за то, что вообще ты ходишь, ты жив и дышишь. Ты не дышишь через капельки. Есть то, за что можно благодарить Господа всегда во все время. Я был недавно, несколько дней назад, я был в одной квартире, меня позвали помолиться за человека. Я видел его лежащий труп, а он не умирает. Ему 15 лет, и за 4 или последние 5 лет или 4 года он не кушает, не поднимает руки, не поднимает ногу, не встает, не сидит. О, калибу коробошиката. Глаза открыты, он никого не видит. Рот есть, не может кушать.
Daje nos jest on nie może dyszać. On daje sobie dyszać, to byle się trudka. Sobie kuszać się trudka. Pogolobo sikapaya. Now, folks, this is milosti today. Also, this is dobre today. At koi glaza i uvid eta pajausta, pajausta. Yani когда такую ситуацию в жизни не видел. Человек лежит так вот, смотрит на меня, оказывается, он меня не видит. Чтобы дышать, они здесь проложили какой-то провод, ну, короче, здесь разрезали. А? Трубка, пока это было, чтобы дышать. Ну, чтобы кормить здесь. А чтобы дышать, трубка какая-то отсюда выходит, и воздух поднимает отсюда, а потом туда идет. И дышит. Мама не работает, не может выйти с утра до вечера, потому что дождь не там. Может быть, туалет надо. А ты говоришь, что ты потерял свою машину и квартиру. Вот о чем ты жалуешься. Вот о чем ты жалуешься. Ну, посмотри. Тут ты благодарил Бога за то, что он вообще... Квартиру, причем тут квартиру. Он вообще благодарил Бога за то, что у тебя коляска или палка, ты еще жалуешься. То был бы очень рад иметь коляску. Я сказал, может быть, вам принести коляску? Он говорит, что коляска не нужна, потому что вообще не может сидеть. Что бы ни случилось в твоей жизни, есть за что благодарить. Но тем более, что ты призван Богом. Тем более, что у Бога есть призвание на твою жизнь. Ты тогда должен тем более понять, что ров сегодня, престол завтра. И не поняли? Что если я призван Богом, все равно его предназначение, его призвание совершится. Положение, в котором я нахожусь сегодня, это не постоянное. Мое завтра придет. Мое будущее грядет. Я вижу его. Через обстоятельства сегодняшний день я вижу завтра. Когда мне тяжело здесь на Украине, я вспоминаю завтра мое, я вспоминаю мое призвание, и я радуюсь, я живу силой, которую я получаю от завтрашнего дня. Когда хочется бросать все, когда я чувствую, что я на месте нахожусь, топтаюсь на месте, уже сделал все, и расходовал все свои силы. Я смотрю на то вообще, есть ли у меня призвание. И я вижу это призвание. Иногда не хочется верить в это призвание Божье. Иногда говоришь, что это уже не вижу. На такое далекое будущее вообще, Боже, я не дойду до этого. Умру на дороге. Но тогда я вспоминал такое слово. Если я не буду испытан словом, тогда слово не исполнится. Но чтобы слово могло прийти в исполнение, ты должен сначала быть исполненным словом. А не испытан словом. Псалом 104. Не надо открыть 19 стих. Слово Господне исполнилось в нем, но прежде он был испытан словом. Слово Божье исполнится в твоей жизни. Но не откажись сначала от испытания слова. А то если не будет испытания словом, слово не исполнится, не может. Написано, даже когда он был в рабстве, Господь был с ним. Дорогой, вид Господа, даже в твоем рабстве. В твоем рабстве вид Иисуса. В твоей болезни вид, что Бог с тобой. В твоей неудаче вид, что Он с тобой, и Он не покинет тебя, ибо Он не оставит и не покинет тебя. В твоем банкротстве вид Его. В твоем рабстве, в твоей неудаче вид Его. Ибо Он будет постоянно рядом. Если ты призван, Он никогда не оставит тебя. Видите, даже некоторый раз бывает так, что другие говорят нам, замешал то, что мы дадим в тебе, не замешает. Господин Иосифа говорит ему, Бог с тобой, Иосиф. Может быть, Иосиф даже это не заметил.
Может быть, кто-то тебе говорит, что тебе так повезло. У тебя такая хорошая семья. Какая у меня хорошая семья, какая у меня... Ну, ты даже не благодаришь Бога за это. Ты даже это не замечаешь, тем более благодаришь Бога за него. Ты только занят ропотом. Ой-ой-ой. Алло, дорогие, смотрите. Давай, прими решение сейчас, что Господь сегодняшнего дня вообще ни за что в жизни не буду роптать. Скажи Богу это. Закрой свои глаза и скажи Богу. Вообще ни за что. Господь сегодня все покончено со всяким ропотом. Все! Все! Даже когда меня толкают на ропот, я отойду от этого. Даже когда меня гонят на то, чтобы роптать, я отойду от этого. Когда меня будут давить, чтобы жаловаться, я отойду от этого. Когда на меня жена или муж или дети будут давить, чтобы роптать, я все равно не буду. Я даю тебе мое слово, Господь. Потому что Он не оставит тебя. Он не покинул тебя. Он все равно с тобой. Но видь это, дорогой. Заметь это. Ой-ой-ой, Иисус. Давайте посмотрим 20-21 стихи. 39 глава. 39 глава. 20-21 стихи. Ой-ой-ой-ой. Вообще это уже ужас. Посмотрите, 20-21 стихи. Написано. И взял Иосифа, господин его, и отдал его в темницу, где заключены узники царя. И был он там в темнице, и Господь был с Иосифом. Слушай, алло, слышите? О, Господь, Господь! Неужели я еврей на самом деле? Неужели мой предки есть Авраам? Неужели мой Яков мой отец? Неужели это правда, что у нас есть Бог Иегова? Неужели у нас есть Бог, который говорят, есть Бог богов, который сотворил небо и землю? Неужели это Он проговорил мне показал сон? Он вообще, если бы я не был евреем, был один из этим рабом египетским, я бы был более счастливым в жизни. Что я делал тебе, Господь, судьба моя, что мне так не везет? Почему я? Только со мной это происходит в жизни. О, Господи, почему я? Я жил нормальным. Я рос нормальным. 17-летним парнем. И 17 лет я потерял отцовский дом. 17 лет я потерял родителей. 17 лет собственные братья продали меня в рабство. Бросали меня во рву. Купили мою жизнь. У меня перспективы были, но они разрешили мои перспективы. У меня были мечты, но украли мою мечту. Я стал рабом в чужой стране, Египте. И тут Господь, будучи рабом, это еще не хватает. Это не хватает, что я раб уже. Вообще меня берут, вообще уже никто, уже. Вроде бы уже рабство, уже ничего не будет. А тут вообще уже снимаю вообще. Хоть раньше был рабом, жил на квартире и служил. Тут вообще срываю меня и бросаю в темницу, в тюрьму. Ну вообще, за что? За то, что я не хотел загрешить? То, что был рабом, но уже смирился с этим. Как смириться с этим? То, что теперь уже стал вообще заключенным. Не совершая ни одно преступление. Бог Якова, Бог Авраама, Иегова, если ты на свете. Почему так, что даже в тюрьму оказался? Никогда не мечтал о том, что я попаду в тюрьму в свою жизнь вообще. Никогда бы не думал вообще. Божий ответ
Nafsie zadumki diavu, nasie, nas myślenie Jakowa, wenie Józefa, Boże atvet 21 stiche. I Gospod był z Józefem. Как это так? Ну как это так? Ну как это так? Как это так? А рабом это недовольно. Вообще заключенный. И Господь был с Józefом. Ты думаешь, что тебе хуже и хуже? И Господь с ним. В своем самом глубоком ров или рве Бог с тобой. И будет с тобой. Держись только за ним. Мене спешали ни одного ропота Давида. Иосифа. Это я разыграл, это как БВ поступали. Но Иосиф так не поступал. Он смирился со всем, то, что с ним произошло. Абсолютно со всем ситуациями. Смирился. Хорошо, ты Бог, Господь, ты есть Господь. Я буду прославлять тебя. Знаете, у него была такая чудесная возможность стать любимцем. Просто жил прекрасную жизнь вообще. В доме в рабстве. Просто начинать жить прекрасно в рабстве. Когда его жена господина влюбилась в него, они могли бы просто встречаться. Он мог бы просто согласиться жить с ней. И зато теперь он не будет кушать остатки. Он будет кушать первые партию, или как это у вас. Первую порцию. Жена господина, он станет его любовницей. Значит, он даже станет не господин дома. Но он отказался даже от такой привилегии. Стать любовником хозяйки. И за это попал в тюрьму. Алло, жди твое время. Короткий путь тебе не нужны. Бог уже тебя показал сон. Бог уже тебя дал призвание. Бог уже тебе сказал, что ты нужен ему. Бог уже тебе показал, что он не оставит тебя и не покинет тебя. Бог уже тебе дал твое призвание. Не пойди на компромисс. Не иди коротким путем. Он тебя найдет. Даже если ты будешь внизу земли, он найдет тебя все равно. Не пытайся что-то достичь или получить путем греха. Не пытайся просто путем греха, чтобы не было получить. О, такая возможность. Меня вызывают на телевидении проповедовать. Такая возможность. Посмотри. Только надо кое-что там надо будет делать. Скрывать это, скрывать то. Заключить с ними какой-то договор. Конечно, это незаконно. Это, конечно, все преступление. Но никто не будет знать. Но Бог будет знать. Ты пошел по поводу сатаны, и Бог отходит от тебя. Не прими короткие пути сатаны. Они тебе не нужны. Лучше страдать в темнице, чтобы Бог был с тобой, чем наслаждаться во дворе, когда Бога не будет с тобой. Когда Бог не будет с тобой. Слушайте меня? И написано даже там в темнице, что Бог был с ним. Откройте, пожалуйста, Псалом 104 еще раз. 104 Псалом. Вы понимаете что-нибудь сегодня? Или я слишком много надоедаю вас? Аминь, да? Алло? Оказывается, слушайте, братья, оказывается, что помните начало истории Иосифа? Начало, ему было только 17 лет, Бог показал ему, что он станет кем? Царем.
Главным человеком, большим человеком. Оказывается, что Бог делает две работы с Иосифом. 17 стих, давайте будем читать, 17 стих. Послал перед ними. Короче, давайте начнем сначала 16 стиха. 16 стиха. И призвал голод на землю. То есть голод появился. Оказывается, что голод должен бы появиться на земле, где жил Иосиф. На земле, где жил Иосиф, должен бы появиться через несколько лет голод. Вернее, через 30 лет должен быть голод. Бог это уже предвидел за 30 лет вперед. И поэтому написано, всякий стебель хлебный истребил. Оказывается, что вообще не будет хлеба, будет такая засуха. Там, где жил Иосиф, там, где жили его родители, там вообще вся земля уже должна была умереть от голода. И Иосиф, и все его родственники, и все их хозяйства, и все их скота, все вообще должны умереть от голода. Бог это увидел за 40 лет вперед, и Бог решил поднять одного из них, Иосифа, чтобы написано, здесь 17 стих, давайте посмотрим. И поэтому, потому что Бог увидел засуху, потому что Бог увидел голод за 40 лет, поэтому послал, 17 стих, послал перед ними человека, в рабы, продан был Иосиф. Иосиф был продан в рабы. Оказывается, это не случайно, что он был продан в рабы, потому что иным способом он бы никогда не попал в Египет. Иным способом он бы никогда не попал туда. И почему Египет? Потому что Бог знал, что во всей земле будет голод, и все умрут от голода, только в Египте будет хлеб, будут пищи. И надо, чтобы именно Иосиф попал именно в Египет, там, где будет хлеб. Среди всего это изобилие. Бог хотел его поместить туда. Вот почему его продали именно туда. А почему он попал в тюрьму? Почему он стал рабом? Потому что он должен попасть в Египет. А почему он еще из раба попал в худшее состояние, в тюрьму? Потому что именно в тюрьме он должен стать премьер-министром. Управителем страны именно в тюрьме. Потому что если бы он не попал в тюрьму, он бы не видел того человека, кто знал, что он может истолковать сны. Они были в тюрьме. Именно в тюрьме он встретился с человеком, который, кому он истолковал сон. Именно тот человек, кому он истолковал сон, потом сказал фараону, что есть такой человек в тюрьме. Именно поэтому его нашли в тюрьме, именно в тюрьме его уже возвысили в премьер-министра. Если бы он не был там, его бы никогда не бы знали об нем, что он есть. Или что у него такие способности. Алло! Тем глубже ты падаешь, вроде бы падаешь. Тем глубже твоя рва. Или тем ужаснее твоя ситуация, тем славнее будет твое прославление. Твой почет. Тем славнее станет твое почет. Тем веселка будет твое увеличение. Только уповай на Господа. И не роптай никогда. Просто не роптай, просто благодари Господа, просто учись от Него. Давайте откроем Евреям. 12:2. 12:2 Евреям. Взирая начальника и совершителя веры Иисуса, который вместо принадлежавшей ему радости претерпел крест, пренебрегивший посрамление, и воссел одесную престола Божия. Слушайте сюда. Написано, мы должны быть как Иисус. Что Иисус делал? Слушайте сюда. Два человека, идите сюда, бисюда. Поднимитесь, бисра. Да, три человека, нормально. Скажем, это Иисус. Здесь написано, который вместо предлежавшей ему радости. Значит, это
Radost, который принадлежала Иисусу. Вот принадлежащий ему радости. Вот радость ждет Иисуса. Вот Иисус. Теперь посмотрите второй стих еще раз. 12 глава Евреям, второй стих. Алло, Бог говорит нам, смотрите в твою Библию, Евреям 12:2. Взирая на начальника и совершителя веры Иисуса. Это значит, копируй Иисуса. Смотри на Иисуса. Что Он делал? Что мне копировать Иисуса? Который вместо принадлежавшей ему радости, вот оно, принадлежащей ему радости, ему ждет радости, Иисусу ждет радость. Претерпел крест, пренебрегший посрамление, пренебрегший посрамление. Алло, вот Иисус, вот радость там ждет его, а здесь крест и посрамление. Вот крест и посрамление, начали его терзать. Вот крест и посрамление. В это время, слушайте сюда, смотрите, да, продолжай его издеваться над ним. Тише. Посрамление, посрами его, хорошо. Посрамление идет над ним, слушайте мысль. Посрамление идет над ним, издевательство идет над ним, крест идет над ним, наказание идет на него. И в это время, слушайте сюда, о чем думает Иисус? О конечном пункте. Иисус не думал о посрамлении, которое он сейчас переносит. Не думает о посрамлении, которое он переносит. Он не думает о боли в его руках. Он не думает о боли в его голове. Он думает о чем? О радости. Он терпит. Почему он мог терпеть? И почему он мог перенести это срамление, посрамление, это крест? Почему он мог терпеть это? Потому что он знает, что это крест и посрамление не может пройти, не может уйти больше, чем этого места. На этом месте, после креста, это максимум, это уже конечный итог посрамления, крест. После креста, вот они уже дошли до креста, что-то будет. Значит, после этого, если я буду думать только о посрамлении, после всего посрамления, которое закончится на креста, когда я уже умру на себя, для свою плоть, я воскрешу для радости, которая меня ждала. Давай, обними. Алло, слушайте. Что это обозначает? Слушайте сюда. Когда у тебя все терзания, все посрамления, все неприятности здесь сегодня, благодари Бога за радость, которая тебя ждет в конце. Что за радость? Вспоминай твое призвание. Вспоминай то, что Бог тебе обещал. Но слушайте меня. То, что это посрамление и так далее, это то, что называется испытание словом. И это испытание слова для Иисуса закончено на кресте. Так? Крест. Но послушайте сюда. Слушайте меня внимательно. Твое испытание словом закончится тоже крестом. Что такое крестом? Крест – это место смерти. Когда ты умрешь. Ты вообще умрешь для этого слова, которое ты получил. Что значит я умру для этого слова? Дойдешь до такого момента, когда тебе уже ни царем не хочешь стать, ни пастором, ни великим, никаким вообще не хочешь стать вообще. Не поняли? Никаким, ни крутым, ни гордым, ни большим, вообще ты вообще не чувствуешь. Уже ничего не хочешь. Вот, когда ты доходишь до такого, это твое место смерти. Вот, когда ты умрешь, такому это твоя кровь. Тогда ты можешь пойти навстречу своей радости. Давайте посмотрим 104 еще раз. Спасибо. 104 еще раз. Или вы не понимаете то, что я говорю вообще? Доколе исполнилось слово его, слово Господне испытало его. Испытало его, пока он не пришло к концу себя. Когда он уже перестал
я уверен, что когда Иосиф был в тюрьме, слушайте, когда он был в заключении, он уже забыл о том, что он когда-нибудь станет царем. Он уже не надеялся. Он уже не надеялся. Но именно тогда, когда он уже не ищет своего, он уже не хочет стать крутым или что-то, именно тогда, послушайте, что случилось после 19 стиха, именно тогда послал царь, 20 стих, послал царь и разрешил его. Послушайте, когда слово испытывало его, только после того, как слово испытывало его, он послал царь и разрешил его, владел народом и освободил его. Поставил его господином. Только после того, как он уже умер для себя, тогда Бог послал царь. Амин. Только после того Бог послал царь и разрешил его, и освободил его. Владетель, и поставил его владетель народов. И поставил, 21 стих, поставил его господином над домом своим и правителем над всеми владением своим. То есть он действительно стал кем? Рабом. Господином, царем. Он на самом деле стал царем. 22 стих, чтобы он наставлял вельмож его по всей душе, и старейшин его учил мудрости. Он уже начал всем учить мудрость. Давайте откроем Бытие 45. Хорошо, 44 стиха, 45 глава 4 стиха. Давайте будем читать. 45 глава 4 стиха. И сказал Иосиф братьям своим: подойдите ко мне. Они подошли. Он сказал: я Иосиф, брат ваш, которого вы продали в Египет. Но теперь не печальтесь и не жалейте о том, что вы продали меня сюда, потому что Бог послал меня перед вами для сохранения вашей жизни. Представляете? Для сохранения вашей жизни. Ибо теперь 2 года голода на земле, еще 5 лет, которые ни орать, ни жать не будут. Бог послал меня перед вами, чтобы оставить вас на земле и сохранить вашу жизнь великим избавлением. Итак, не вы послали меня сюда, но Бог, который и поставил меня отцом фараону и господином во всем доме его и владыкою во всей земле египетской. До этого вы, конечно, знаете, что его братья уже что делали? Поклонялись ему несколько раз. Видите, что Бог делает. Вот почему вам нельзя огорчаться на то, что происходит с вами, будучи верующими. Вот почему вам нельзя роптать на Бога, за что происходит с вами, будучи верующими. Потому что к Римлянам 8:28 все содействует ко благу, любящим Бога и призванным по его изволению. Кто из вас знает, как моя проповедь сегодня называется? Испытан ли ты словом? Слушайте на меня, смотрите на меня, пожалуйста, я прошу вас. Алло, если у тебя есть слово от Бога, это слово должно испытать тебя. Ты должен быть испытан словом. Если у тебя есть видение от Бога, ты должен быть испытан этим видением. Если у тебя есть сон от Бога, ты должен быть испытан этим сон. Если у тебя есть какое-то откровение, это откровение должно прежде испытать тебя. Каким ты окажешься? Прочным или никаким. Так что все то, что происходит с вами, когда вы уже пришли к Богу искренне, честно, Бог в контроле. Он знает, что Он делает. Он не оставляет вас, и Он не покидает вас. Он, наоборот, воспитывает вас. Для Иосифа, во-первых, это для того, чтобы воспитывать его, изменить его характер и сделать его таким образом, который мог бы править государством. Потому что когда ему было 17 лет, он не был способен править государством. Он не имел этой мудрости. Но через всего то, что он проходил, Бог его учил, подготовил, дал ему мудрость и означал его. Это то, что Бог тоже делает с тобой. Он означает тебя. Скажи: Бог означает меня. Означает меня. Через эти все испытания. Это во-первых. Во-вторых, Бог
Бог пропускает тебя через все эти испытания, чтобы ты смог спасать кого-то жизнь. Чтобы твое призвание могло исполниться. Давайте станем. Испытание словом. Испытан ли ты словом? Братья и сестры, молись, чтобы Бог тебя укрепил во время твоего испытания. Потому что не все выдерживают. Подними свои руки к Богу, говори: Господь, укрепи меня, чтобы во время испытания словом я не роптал, чтобы я не жаловался, чтобы я не оказался неверным. Господь, во время испытания словом, чтобы я выдержал, чтобы я выдержал, чтобы я выдержал, чтобы я выдержал. Да, неприятно, но Господь, я хочу быть верным. Я не хочу роптать, я не хочу жаловаться. Господь, я хочу благодарить, благодарить. Я хочу видеть твоими глазами, не моими глазами, но твоими глазами. Твоими глазами, Господь. Хочу видеть твоими глазами. Твоими глазами в испытаниях, в искушениях. Я хочу благодарить тебя. Я хочу делать свой максимум. Я хочу делать все то, что я смогу. О, Господь, призови его. Помолись Богу, испытание словом. Слово Господа испытало его. Слово Господа испытало его. Слово Господа испытало его. Может быть, ты проходишь через испытание слова. Это нормально. Это нормально. Это нормально. Благодари Господа. Благодари Господа. Молись, молись Ему. Благодари Бога. Во время испытания держись круче с Богом. Держись больше. Держись крепче. Держись за Богом больше. Во время твоего испытания скажи Господу: я хочу держать больше тебя. Я хочу крепче держать тебя. Крепче держаться за тобою. Крепче держаться, Господь. Благодари Господа, что Он в контроле. Он знает все ситуации твоей жизни. Он знает, почему так происходит. Не надо задавать Ему вопросы. Почему я? Почему так? Благодари Его, что Он в контроле. Что Он в контроле. Благодари Его за испытание словом. Благодари Его за испытание словом. Благодари Его за испытание словом. Господь, во имя Иисуса, я молюсь за своего народа. Я прошу, чтобы их глаза духовные открылись, чтобы они могли видеть то, что ты видишь во время скорби, во время испытания. Я молюсь во имя Иисуса, чтобы они не видели свои обстоятельства, чтобы они не видели свои проблемы, но чтобы они обращали внимание на тебя и видели тебя, и видели радость, которая ждет их в конце, и видели исполнение этого видения, этого призвания, которое ждет их в конце. Господь, чтобы эти больше не роптали никогда в жизни, чтобы эти больше никогда не жаловались, но чтобы все благодарили, проклинали Тебя, прославили Тебя, как Иосиф, Господь, чтобы мы больше не роптали. О, Иисус, укрепи нас, чтобы во время испытания словом мы могли держаться больше за Тобою, круче за Тобою, Господь, чтобы нам никогда не упасть на землю, но чтобы нам укрепиться больше Тебя, Иисус, больше Тебя, Иисус. Давайте повторим со мной молитву. Господь, сегодня я благодарю Тебя за все обстоятельства моей жизни. Ты мой Господь, и Ты лучше знаешь, как руководить мною, как править мою жизнь. Я доверяю Тебя. Прави мною, руководи мною, веди меня. И все то, что Ты будешь учить меня, я буду принимать с радостью, с благодарением, потому что Ты всегда будешь прав, потому что Ты всегда прославишь Твое имя.
Потому что Ты всегда даст мне улыбку последним. Ты даст мне смеяться последним. Твой путь правильный путь.